Осторожно. Смотри, назад далеко не отходи. А давай сдувать. Зачем его сдувать? Зачем? Чтобы мы опять пришли. Мы его с собой будем носить, хорошо? Или тебе тяжело его нести? Тяжело его будем нести. Давай я буду нести, давай. Давай, мама. А, Давай ты будешь фоткать вот так. С кругом без этого. сфоткать тебя? Ну, ты ж красивой стороной поверни. Вот так. О, папа, дай телефон, сфотографирую. Да?